Всем привет! Вы на канале Позитивный огород. Вышла я собрать клубнику. Сегодня вот у меня 5-литровая ведерко. В таких вот кустиках. Это уже вечер полили. Такая ягодка. Но она не сильно крупная. Средняя. Где-то попадается покрупнее. Где-то помельче. Всякое. Но уже есть результат. Это уже второе ведерко собираем, 5-литровое. 3 дня проходят, и 5 литров обратно созревает. Начался у нас сезон малины. Вот, начала собирать, уже собрала. Потом вспомнила, что надо записать, показать. Какая у нас малинка. 10 литров набрала. Сейчас пойду собирать смородину. А вот такие веточки смородины. Пушистый кустик, ну, смородина прямо вот. Там очень много, крупная. А вот и ведерки. Сладкая, крупная. Сам кустик, как бы он не сильно большой, начала собирать. Вот такие кустики у нас смородины еще возле дома растут. Ну вот набрала такой смородинки ведерко 5 литров. Идем дальше собирать. Варим варенье из клубники. Берем 1 килограмм ягод клубники, 1 килограмм сахара. Все перемешиваем, оставляем на ночь, чтобы ягода дала сок. Утром встаем и варим. Котики наши буянят. Котики, не балуйтесь. Так, и варим мы 7-10 минут. Потом даем остыть до следующего дня. На следующий день еще добавляем сахара 0,5 кило. И еще 7-10 минут провариваем, разливаем по баночкам. И получается замечательное варенье на зиму к блинчикам. Начинку в пироги или торты.